Сегодня работаем над BMW 750, 2016 год, сейчас точно скажу. Год, 7-й месяц 2016 года. 7-й месяц 2016 года. Дождь идет, спрячусь в крышку. Так вот, второй раз работаю по этой машине сегодня, но расскажу, что делал в первый раз, а потом актуальную работу. Нужно было завести, машина не заводилась с аукциона, человек поменял патрон, ничего не заработало. Вот. Сделал диагностику, по диагностике, как вы знаете, в V8 2 блока управления мотором. Водительская сторона, не было связи с блоком управления. И, соответственно, нужно было все проверить, чтобы не лезть в сам блок, почему нет связи. Сейчас покажу основную причину и потом дополнительную причину. Дополнительная причина более интересна, чем основная, потому что основную было, я думаю, будет более легко найти, так скажем, да. Ну, давайте посмотрим. Так, основная причина была это силовая контактная группа, которая распределяет ток на блоке управления мотором. И, соответственно, если у вас нет, видите, я сказал ребятам купить, они купили, поменяли и не защелкнули, мы защелкнем за ним. Ну и, соответственно, мотор завелся, да. Но это основная проблема. Но также в этом автомобиле была и дополнительная. Давайте поговорим о ней. Я опять в багажнике. И дополнительная проблема была в биполярном реле. Так вот, я вам говорил в начале видео дату производства этого автомобиля. Именно в этом месяце, в 7-й серии G11, G12, поменялась схема токораспределения. И в новой схеме появилось биполярное реле, которое управляется 5-вольтовым сигналом от блока комфорта. Соответственно, если вы его видите, у вас новая схема подключения. Если на блоке предохранителей его нет, у вас старая схема подключения. Давайте посмотрим. Так вот он, задний блок предохранителей, багажники справа. Вот оно, реле биполярное, которое управляется 5 вольтами. И, соответственно, на управляющем линии был сгоревший предохранитель, плюс этому нужно было найти. И, соответственно, после этого машина завелась.